А вот да да да. Что вы хотите услышать, что происходит? Разбомбили город. Вот что происходит? Разбили инфраструктуру: школы, больницы, детские сады. Многоэтажки, частный сектор, бизнес у людей разбомбили, заправки разбомбили. Город уничтожается, просто уничтожается. А кто разбомбил? Ну, ну кто? Кто наступает на город? А что с мирным населением? Стреляют из-за попасной где-то, с попасной за попасной. Из -за попасной. Uh -huh. А что с что с мирным населением? Происходит ли какая-то эвакуация жителей? Происходит. Помогают, э, харьковские волонтеры, ребята, помогают. Вот когда приезжают машинами, тогда потихоньку вывозим, в городе нет ни бензина, ни транспорта. Осталось две легковые машины на весь город. Это служебная моя еще. Одного помощника. Бензин. Кружками черпаем, лишь бы как-то двигаться. Насколько мне известно, вы готовили какое-то обращение к Порошенко, чтобы прекратилось, прекратился обстрел города? Ну, сегодня будем готовить обращение, потому что дальше уже так нельзя. Дальше от города ничего не останется. А что, а что конкретно вы хотите просить его в этом обращении? Ну, я, во-первых, хочу, чтобы выполнялись теперь обязательства, которые были взяты либо обязательства, либо слова о том, что по мирному населению не стреляют с тяжелой артиллерии. Сегодня этого нет. Сегодня идет обстрел города. Я понимаю, что где-то там эти товарищи заехали за домом бахнули чего-то, те в ответку стреляют. Но стреляйте, я считаю, военные должны воевать с военными. Люди с оружием, с людьми с оружием. Но не с мирным населением. Куча трупов. Мы не можем неделями трупы, потому что обстрелы идут вывести. Воды не можем завести, гуманитарная катастрофа в городе, ни воды, ни хлеба, ни света, ничего нет в городе, ни газа. А как у вас там со связью, вот если интернет. Э, ну, да какой интернет? Телефоны все раздолбано. Вот. Все раздолбано. Понятно. А еще какие-нибудь волонтерские организации вам помогают или конкретно государство а помогает? Езжай быстро, да? Ну, конечно, надо быстро ехать. Волонтерские харьковчане только помогают. Только они как раз. Да, они, они без организации, это просто волонтеры да. Харькова. А, я понял. А, да. а именно какая-то помощь из Киева идет к вам? Что? Какая-то помощь из Киева к вам приходит? Ничего нет у нас. Мы полностью. Можете немножко позже я наберу. Мы сейчас волонтеры, спускаем в город, этих людей, которые а, вывозить. У меня, у меня последний к вам вопрос. А существуют ли были, ли, были ли созданы гуманитарные коридоры, чтобы люди могли мирно играть? А никто никаких коридоров. Давайте немножко позже. Я въезжаю сейчас в город с людьми. Позже наберите, я вам все расскажу. Хорошо, хорошо, спасибо.